Как хорошо гулять в лесу, правда, Аня? Да, папа, тут так свежо и тихо. Я люблю этот запах хвои и земли. Я тоже. Птицы поют, слышишь? Да, особенно красиво весной. Ты часто гулял здесь в детстве? Очень часто. Мы с бабушкой собирали грибы. А ты их хорошо различаешь? Конечно, я тебя научу, если хочешь. Да, хочу. Я только лисички узнаю. Лисички вкусные и их легко найти. Помню, в детстве мы собирали ягоды. Да, чернику и малину. Помнишь, как мама варила варенье? Да, это мое любимое варенье. Я тоже люблю малиновое варенье. Ты говорил, что в лесу можно найти муравейник. Да, вот вон там под сосной, видишь? Ого, какой большой! Муравьи такие трудолюбивые. Да, природа очень умная. Папа, почему деревья такие высокие? Они тянутся к солнцу, чтобы жить и расти. А почему здесь так много мха? Мох любит тень и влагу. Здесь ему хорошо. Интересно, сколько деревьев в этом лесу? Наверное, тысячи. Лес большой. Ты бы хотел жить рядом с лесом? Очень. Тогда я мог бы гулять каждый день. Я бы тоже. Здесь так спокойно. В городе всегда шумно, а в лесу тишина. Папа, а ты боишься диких животных? Нет, если не мешать им, они не опасны. Я однажды видела зайца здесь. Да, зайцы часто бегают по утрам. А ты когда-нибудь видел лису? Видела однажды, но очень быстро. Я бы хотела увидеть сову. Совы появляются вечером, может, повезет. Погода сегодня хорошая, тепло и ясно. Да, лето в этом году замечательное. Ты помнишь, как мы однажды попали под дождь? Конечно, мы все промокли, но было весело. А потом мама нас согрела чаем дома. Да, мама всегда заботится о нас. Я люблю нашу семью. Мы часто вместе гуляем. Это хорошо, семья – главное в жизни. А где ты любил гулять, когда был маленьким? Я жил в Ярославле, там много парков. Ярославль – красивый город. Я помню нашу поездку. Да, мы там ели пирожки и катались на трамвае. Мне нравятся русские пирожки с капустой. А мне с картошкой. Мама их вкусно готовит. Ты часто вспоминаешь детство? Да, особенно такие прогулки, как сейчас. Я тоже буду помнить эти моменты. Давай сделаем фото на память. Давай, здесь так красиво. Улыбайся, Аня. Готово. Фото получилось отличное. Покажи. О, очень красиво. Ты всегда был таким веселым на фото. С тобой всегда радостно. Папа, смотри, белка на дереве. Где? Ах, вижу, настоящая акробатка. Как быстро она бегает по веткам. Белки собирают орехи и грибы на зиму. Природа все продумала. Все знают, что делать. Да, это удивительно. Животные и растения живут вместе. Мне нравится наблюдать за ними. Ты бы хотела стать биологом? Может быть, я люблю природу. Биологи много знают о лесах и животных. Мама всегда говорит: берегите природу. Правильно говорит, лес надо защищать. Почему люди иногда бросают мусор в лесу? Потому что не все думают о природе. Жалко, я всегда забираю мусор с собой. Ты молодец. Это хороший пример для других. Папа,
А зимой в лесу тоже красиво. Очень красиво. Все белое, тихое. Я бы хотела увидеть лес зимой. Сходим зимой, покатаемся на санках. Здорово. Я люблю санки и снег. А летом можно собирать грибы и ягоды. А весной здесь много цветов. Да, цветет черемуха, пахнет очень приятно. Ты знаешь название всех деревьев. Многие знаю. Вот это береза, а то ель. Я люблю березы, они такие светлые. Береза – символ России. А почему? Она растет почти везде, ее любят в народе. Интересно, а это дерево дуб? Да, дуб очень крепкий и живет долго. Какие еще деревья есть в нашем лесу? Осина, клен, сосна, рябина. Рябина с красными ягодами, да? Да, ее любят птицы зимой. Сегодня мы уже много прошли. Да, но ноги не устают, воздух хороший. Мне нравится дышать свежим воздухом. Чистый воздух полезен для здоровья. Папа, а есть опасные растения? Да, например, волчья ягода. Ее нельзя есть. Спасибо, что рассказал. Буду осторожна. В лесу главное это быть внимательным. Смотри, там ручей. Как красиво журчит вода. Да, здесь всегда чистая вода. Можно попить из ручья? Лучше не пить без фильтра, мало ли что. Поняла. Вода кажется очень холодной. Да, она бежит из родника. Ты когда-нибудь ночевал в лесу? Один раз с друзьями. Было весело, но немного страшно. Я бы хотела попробовать, но боюсь темноты. Я рядом, не бойся, вместе веселее. Хорошо. Спасибо, папа. Аня, хочешь чай с термоса? Да, спасибо. Я как раз немного устала. Садись на пенек, отдохнем немного. Ты всегда заботишься обо мне. Ты моя дочь, я тебя люблю. Я тоже тебя люблю, папа. Скоро начнет вечереть, пора возвращаться. Давай еще немного посидим, мне здесь хорошо. Хорошо, но не будем задерживаться. Спасибо за прогулку. Было очень интересно. Мне тоже понравилось гулять с тобой. Давай придем сюда еще раз на выходных. Обязательно, я уже жду следующей прогулки. Я тоже. Природа – это настоящее счастье. Ты права, в лесу чувствуешь себя живым. Пойдем домой? Мама, наверное, ждет нас. Да, пора возвращаться к семье. Я буду долго помнить этот день. Я тоже, Аня. Спасибо тебе за компанию. Спасибо за рассказы и за чай. Пожалуйста, доченька, всегда рад для тебя стараться. Давай пойдем медленно, чтобы еще посмотреть вокруг. Конечно, лес всегда открыт для нас.